Великий Бог величием возвеличен. К чему ни прикоснись, на что ни взглянь, звериный рев и щебетание птичье, как мы слепые в этом царстве прям. Невежество на всем оставит отпечаток, словчив на знании мизерном верхушке. Упойло зазнайство будет чавкать, для жизни путь избравший самый худший. С маразмом в памяти, с нечистотой душевной, такая тварь смердит и по эфиру, плетет и балаборит плут мошенник, в придерзости счастливой и немирной. Таких юнцов, отъявленных сугубо, замшелых старостильников и греков, исправить могут лишь гулага трубы, но и такое было очень редко. Они кичатся знанием пустого, о собственной душе не знаю ничего. Философы придятся и в пустословах тогу, гигантской пустотой гремят, стуча ногой. Как правило, такие герои-пустозвоны на исторически столкнулись факультет. Такой шум, такой поднимет гомон, рахитейший смазливенький скелет. И нет любви ни к Богу, ни к себе. На самолюбование зациклились пустышки. Засохший с юности, каких накличет бед, и злоба изоляции вдогонку дышит. А выход есть избегнуть помутнения, просить Христа очистить ум мозги, на благовестие пойти, а не брататься с тенью, в свет Библии войти и тьмы избыть. В святой Пятидесятнице единство наций, объединение наречий, антивавилон. В обрядоверии увязший, все же попытайся к вершине вырваться, а не под уклон. 8 июня 2009 года.